своими именами. Будем жарить сосиски. А, подожди, меня инстастори. Инстастори! Инстасамка. Ай, так обжигает пальцы. Да пофиг. Блин, ну они у нас так не пожарятся, у нас и руки так пожарятся. У меня нет, у меня все нормально. А если ее воткнуть в землю, нет? Почему? Давай я Смотри, тебя пожарю. смотри, делаем вот так. Вот так насаживаем. И вот так втыкаем. Так она у тебя там немного подгорит. Кто? Подождите, Ну, у меня мастер-класс идея. от Вити просто. Как хорошо, что у меня тут ничего нет такого, что могло бы... Она главное, чтобы сейчас вниз не скатилась. А если бы? Я бы так. Ну, у тебя быстрее руки сгорят, чем ты пожаришь. А она нагреется, ведь. Ты потом Кто? ее фиг вытащишь. Шпажку? Да. Я буду старым русским способом. Ай, телефон мешает. Я даже ее прислонила к этому, к огню. Ты понюхай, как это пахнет. Ну, вкусно. Наверное, надо туда поставить. Да, подальше? Или так пойдет? Чур, я первая иду в баню потом. А что? Мне надо голову мыть, дай пока она высохнет. Как бы завтра проснуться в такую рань? Я проснусь. Надо маме сказать, нам надо 8:30 там. У деда бани, может быть. Часов 7 надо вставать. Ну, пока не соберемся. Оденемся, помоемся, умоемся. Твою мать, ведь спасибо. Че? Пожар, я пойду за щеткой с пастой сгоняю. Ну, за щеткой сгоняю. А ты что, зубы начала чистить? Иди в баню. Ты ж никогда этого не делал. Ты же раньше вы вообще не любили мыться. Витя, ты это снимаешь на видео, это кошмар. Хорошо, Димы нет, блин. Я говорю правду. Всегда правда. Ну вот, короче, жарим сосиски. Пальцы обжигает. Вот официант несет кофе. А как вы думаете, это доставать, не подумали? Кого? Она нагреется, на. Кто нагреется? Настя снимет. Все упадет. Это чья? Это моя. А это? Настя. А ты думаешь, она так сыпет? А ты думаешь, нет? Не еще пока. Это я так придумал. Молодец, сразу заметно. Креативность так и Блин. живет. Мне не хочется держать, у меня пальцы обжигает он. Костер. А куда вы? Настя со кидали? своим. А? Куда вы? Или вы прям с ними? Кого? Со шкуркой. В огонь кинули. Ты чё? Они же сплавятся. Сломать. И ногти сломать. Я вообще на самом деле думал, что они в своей оболочке, а не видишь в какой. Она пошла за зубной щеткой. Зачем? Настя. Зубную щетку забыл. Я говорю, с каких пор ты чистишь зубы? Раньше вообще их не чистили. Она как целоваться начала, да? Не знаю. Я за этим не слежу, за ее жизнью. Чешет. Настя, уже твои сосиски пальцы обжег. Я, правда, уже обожрался за сегодня. Думал, У бабы на берем. нем желудок аж болит. А чего, объелась? Ну, Что наел? я откуда? Больше не дала. Чувствую, это будет долго.
Не горячий? Нет. Ну вот видишь, как Ну, хорошо. надо было опустить, наверное. Кого? Да, я думаю, ее надо, знаешь, что сделать? Туда подальше поставить. Подержи на стену. Я ее сейчас в землю обопаляю. Ой, что-то не протыкается. В палку тычешь. Напомните, если что-нибудь опять забуду, пожалуйста. Где моя? Настя, ты с каких пор Настя, зубы говорят чисто стала? После того, как... А чё на это? Что ты с ней? После, ну, сала, наверное. После того, как это, встречаться начал. Да, уже Целоваться. как 7 месяцев. Нет, уже как лет больше, чем я себя помню. На себя я помню 7 месяцев. Не, я с самого первого класса все делаю. Кого? Зубы чищу, умываюсь. Это ты, блядь. Что я? На третьем классе ты начала все это делать. Хм. Ты язык как делаешь, что она горячая? Кто? Бомжи. Палка нет. Лучше бы мы взяли на решетке бы сделали. Ну да, Даш. Вот не слушаете меня. Это ты предложил наш парк? Да, Только тебе могла такая идея прийти. конечно. Мне кажется, твоя только Мне тут кажется, поджарится. ногти расплавятся. Кого говоришь? Моя поджарится. Только вот здесь. Она уже поджарилась. Зёпа. Надо опустить ее А немного. я сказала. Ой, Ведь она сейчас Всё. сгорит. да, я думаю, вся не сгорит. Жопа точно. Зёпа. Ой, у меня же кофе, я и забыл про ней. Нет, это Я не знаю, вкусно она получилась. официант кофе принес, не знаю, сейчас проверим. Ну, я за сегодня 5513 шагов сделал. Я 10 тысяч. Я 12. А где ты шлялась? Сейчас посмотреть, сколько я сделала. Что там сделал? Шагов я сделала. Вообще видео играть кто смотрел? Бывает? А я 21 696. А Я в ты Михайловку. пошла. Я в Михайловку ходила. А, ты ж на кладбище. Ой, Михайловки, не на кладбище. Ну, что, вкусно получилось. Правда, сахара чуть-чуть многовато. Знаешь, чего? Видите, тебя Ты она 2 горит. ложки положила? Тебе надо ее переэтать. 4. Видите, слышишь? А у тебя вон сгорает. Да хер с ней. Поджаристая вкуснее. Она у тебя вон... Уголечки. Смотри, она у тебя... Кто там? Родный? Родной. Господи, наконец-то. Блять, я думала, ты думаешь, я не заблудился. Гаси. Конечно. Вчера только, как будто вчера только это говно в туалете рисовали, сегодня уже, блядь, просто жесть. Как быстро растут чужие дети. Сейчас горело? Нет, не понял. Ну, подгорело. Да, уж чужие дети очень быстро растут. Даш, подержи. Сейчас я это переверну. Ой, сейчас... Сейчас это как шик. выстрелит нам в глаза. Спасибо, что Да не предупредил. переживай. 20 Я минут. постараюсь. Таким О. звуком. Давай. Все, я поменял. Сейчас с этой стороны прожарится. Подгорит и все, и она готова. Ну, где моя кружка? Вон. Да уже вижу. Я звоню, выключи. Ну вообще никак не. Звоню второй раз, тетя Женя трубку берет. Я думала, ты. Я знаешь, чего? Завтра приедем к бабушке, скажем, что невеста, кто еще. Давай. Я боюсь, что она подумает. Не спим вместе. А это, знаешь, фотку тебе баба Надя прислала? Как это? Типа, помнишь, ты там с кем-то? А с кем я? Подожди, слушай меня, типа, да?
Мы с Анькой задолбались ему объяснять. Ты просто сфоткал, да? Типа ты идешь. Да. Я то же самое сказала. Мы с Анькой задолбались ей объяснять. Она говорит, нет. Я говорю, а кто его сфоткал, еще и он, говорю, прислал. Ага. Это он. Я говорю, да он просто сфоткал, типа, вот я. Да. Я как раз, чё я? сосиски. А я вышел, короче, с кафешки, я купил кофе себе, вышел и вот так фотографирую, что я иду прогуливаюсь. А вот так фотал чужих людей, кто впереди шел. Вот. Я улицу просто сфотографировал. Мы с Анькой задолбались. А кто-то мне написал, ответил голосовым Типа, за тобой следят? Да. Я. Я тебя даже не узнал, твой голос. Алло, я тебя слышу. Мы просто бабалы, знаешь, на своем нет, это он с кем-то. А я- Смотри, руки видно, и кто, блин. А я понять не могу, к чему это имеет в виду. Я просто понять не могу. Я вообще не мог понять, почему вы подумали, что то я. Мне просто сказали, голосуху записал, такая смотрю, такая, стоп, подождите, это как вот так вот, типа, ну сфоткано. Мгм. Я просто сфотографировал улицу, что я иду по улице. А я понять не могу, чего вы от меня хотите. Потом не стал ничего писать. Я думаю, что им надо вообще. Пьяные все. Ой, ну кто-то там разговаривает, это у нее в трубке. Галюк твой друг. Сейчас А там уже баба, она Взорвёт. тебя чуть не замуж не... Ой, замуж, подожди, правильно, да, замуж? жены. Пофиг вообще. В общем, тебя уже женили, да? Мгм. То, что мы едем, и там. Уже детей придумали имена. Даша. Нет. Настя. Ужасное имя. Это... Повторяйте, А что ты мать, говоришь, что какое- невкусное? Чё, вкусно? Вкусная сосиска, там еще сало. И вон. сосиски. Называйте еще своими именами, пожалуйста. Со мной что-то в последнее время случилось. Что? Меня так бесит, когда говорят неправильно, знаешь, там звонишь, звонишь. Я понять не могу. Вон тут что, сало в сосиске? Да. Нифига себе, какие куски. А давай я тебя просто разбужу. Ну, вкусно, слушай. Не знаю. Я тебя разбужу, давай. Охера. Чтобы на вокзал, что ли, пришел? Да все, я понимаю тебя. Не знаю, я бы не стал бы в 6 часов на вокзал. Нахера на надо? Почему в 6? 8, я сказала. М. Да. Жестко. Он все пропеклось. Я не пью. Прикинь, она сгорела, я-то в темноте не вижу. Спасибо. Мы просто сидим ржем. Честно. А я не знал, что вы по черному бухаете. Витя! Не пали контор. Мы с тебя пример берем. Кого? Я? Блять, если бы так все пили, как я. Все бы трезвые ходили. Все бы алкомаркеты закрылись. Сосиски. Витя, дичь такой с детства нам говорит. Он вообще сказал, что ты на Валерку похож, так что все, он меня преследует. Валерка? Да. Да. А он знает, какой Валерка? Интересно. Он сказал, я много такого похожа. Что, он? А, чё? Откусила и опять поджаривает. Шикарно. Спали? Ой, нафиг. Ну и чё они-то? И они не слышали? Все троем? Слушай, а мне понравилась сарделька. Ну еще бери. Нет, я говорю, вообще, я думал, она будет невкусная. Почему-то. Что это? А, господи, когда я уже запомню просто. Вот знаешь, ее еще бы посильнее поджарить. Жаль, что у нас нету этой херни. Может, что-нибудь поставим? А давай по кирпичу поставим по одному. Давай. А где кирпичи? Пошли искать. Сейчас. Мне надо включить свет. Во. Сейчас мы чуть посидим, я в баню схожу и спать будем. А? В принципе, вкусно. Да.
Ни хера, правда, не видно. А как регулировать? Как мы с тобой регулировали, что светло было? Это ярко, да? Темно, наоборот. Я видела. А что тебе видно? Вон дрова видно. Ну, ты примерно где-то без 10, Блядь. без 15, Да хер. 8. Ну, приятного путешествия. 9 будем выезжать. По России мне написали. Приятного путешествия. О, теперь видно дрова. Настя, где примерно лежат кирпичи? Там, где баня. Да. Там где баня. Вы здесь живете и так задумались. Настя, пошли это. Или Даш, пошли это. Кто не ест? А что, сейчас на улице света нет у нас, да? А вы ночью как в туалет ходите без света? На ведер? Не знаю, как остальные, но я по ночам. А что, света нет в бане? Ой, в туалете. Там надо включить. Я помню, вот здесь у нас светил, висел, вот здесь где-то и вон там. Вот они. Давай по одному возьмем. Я думаю, нам хватит. Давай. Так, раз. Давай. Держите самый тяжелый. Не полегче. Ты добрый, я в шоке иногда. Настя, даже ты хочешь, чтобы твой дядька надорвался? Все, пошли. Если я надервусь. Ничего страшного. Спасибо. А если я ноготь сломаю? Для меня это будет хуже. Если ты надорвешься. Я так и позавчера сделала. 100 рублей отдала, но то было жалко. Наверное, разбитые деньги появились. А то 1,5 месяца проходило. О, как гадость. Мне прям кусочек сала попался. Ну, дядя, Витя. Вон то, кажется, Марс. Вон та вон точка, кажется, это Марс. Или что еще рядом с Солнцем? Венера или кто? Вы что, блядь, географию не учите в школе? Мне вообще плевать. Вон там вон точка светящаяся. 27 числа. Что было 27 числа? А что-то это, как-то звезд мало на небе. Где они все? Или еще светло, что? Что тебе 27 числа? Ты поставила кирпич? Побереги машину. Что ты хочешь? Венера Всё. осветила ночное небо. А я это пропустила, 27-го было. А то разве не Венера? Ну только что Венера. Нет, бабушка Вон. говорила настолько. Луна. Ого, Чё? видели, как стрельнула? Пораньше хочешь? Вы видели, как стрельнула? Да где-то в жопу я не проснусь. Я слышите вообще? Че? Да, мне сказали, чтобы я шла в жопу, потому что Витя настолько не проснется. Дедушка Витя очень старенький. Как помнишь, как ты, кого ты? Таньку, да, баба Таня называл? Подержи. Я сейчас это надену. Ну, выходил минут 10, 15, 5-10 минут. На шашлык похоже, смотри. Он тебя все разлилось? А, ты Я ее погрызла? сожрала. Ой, я сейчас буду насаживать, снимай. Во и во. Чтоб она вот так. сгорела нафиг. Гори, гори, ясно? Там. Чтобы не погас. Желательно больше ничего не гори. Смотрите, сколько жира. Просто фу. Вот я там же. Да, оно вкусно. Потом у тебя на боках будет столько жира. Умеет поддержать. Ведь я не толстая, я нормальная. Мне сгорела колбаса.
Какой противный огонь. Все время от меня. Да бесит этот ветер. Надо ж было. Я был в городе, 30 градусов жары было. Приехал в деревню, холодно. Я на самом деле нормально, если б ветра не было. Нам самое главное это телефон на зарядке поставить. Подожди, я хочу Вите скажу. Я не люблю, когда у меня на телефоне 80% я куда-то иду или еду. Почему? Бесит, мне надо, чтобы было 100 или 95. У тебя долго держится батарея? Да. У меня тоже долго. Капает жир. Меня это бесит. А Жри. у меня, когда А? ловит 3G что-то такое, да, ну вот, допустим, по Мгм. Руси, он садится быстрее. Я думаю, это из-за скорости интернета, потому что скоростной. Да не знаю. Ребят, вам передали пока, потому что с вами не попрощались и вы ушли. Куда можешь? Да, пчеловода вы ушли. А, ну, Пока! пока. Слышу. Я всё это волной снесло просто звуковой. Да, Настя не жирная. Ну, сгорела. Доходная. Подожди, не фокусируется. На шашлык, да? Прикиньте, лицом в костер. Ага. И прыщей затопили. Блядь, так вообще не видно. Настя, ну оно не это. Подожди. Во, Похоже на ты шашлык? коронавирус. Иди отсюда со своей этой зажаркой. Не мешай мне тут снимать костер. Хорошо. Там мы сосиски. Коронавирус, ты что, пришла? Ма, ты будешь сосиску? А? А что, вкусная, кстати, получилось. Я тоже объелся сегодня. Думал, деревню придет поменьше жрать был. С завтрашнего дня надо начать. Меня в итоге Ты в это веришь? послали. Я сама раз в сутки ела, теперь и 2, и 3 Смотри, какой раза. комок жиров. Кого да я за зиму так поправился, потом похудел на 5 килограммов. И больше не могу сбросить. А у меня, ну и у меня... Я Фу, на смотри, килограмм, что это? Так он-то откладывается только в этих местах. По Ну, бокам и все. Больше а нигде. больше негде. У меня на брюхе. Что вы ноете? Смотри, капец, он просто берет и Настя, забери, у отваливается. меня килограмм 10. Хотя бы позапрошлый с Дашкой по забрал. 5. Не надо, мне в свои куда деть. У тебя вон рельсы, бегай. 8 А весит. знаешь, как бег хорошо для В похудения? прошлом году 72, в этом году 69. Ну, Ленка вообще похудела очень сильно. Просто она... Вот. Даже не узнаешь ее. Вот так где-нибудь увидишь и не узнаешь. Миниатюрная стала. Нет, ну, конечно, ей идет так, что она худая. Ей, наверное, самой Настя, легче цепи стало, это. да? Кого? Жир, видишь, какой кусок? Мне аж Витя, бесит. да, прицепим Витя. Он просто отваливается вкусняшка. Носить. Могу... Ну, хоть бы ведро с водой с собой взяли. Да затушь. А то он искры летят туда. Витя сказал, если загорится, что делать? Я говорю, бежать. Ну, надо было хотя вот сюда еще бы поставить. Кирпич? Ну, Надо, чтобы не так было так, противно, чтобы надо так хлеб. было. Сейчас тогда принесу еще кирпич. Лучше хлеба. Два Кого? штуки. Ой, я не хочу хлеб. А я не могу такие это куски сала, меня прям терроризируют. С возвращением. 2 кирпича Прислали. возьми. Витя, она у тебя вон волдыряем покрыла. Окны. На шпажке. Ну, вон поджарилась, как хорошо. Знаешь, как выглядят девочки, которые занимаются своей прыщей тоналкой. Зачем ты ему это сказал? А у меня уже, видите, пост так, видите, как дыры. Дашка, а у меня что? А там нифига А не те вообще танком проехали. Почему вблизи он не фокусируется? А, вон смотри, какой кусок сала. Как будто, знаешь, на что похож? На опарыш. Хочешь опарыш? Да, Настя, да, ей нравится. Она каждый день по 2 сжирает. Ну, конечно. Фу, Че? а я сало выплюнула. Не могу я есть сало. Какие куски, ну это же жесть. Вы все такие А мне наоборот нравится. А мне не знаю. нет. Они так противно во рту. Это Мгм. вот
И, может быть, тоже спортивного сорта, они же ничего не говорят. У кого что волосатое? Чего? Убери! Давай. Кого? Да вон, видишь? Да убери ты шпажкой. Что там убрать? Ну Даша, подожди. О, горит рука. Вот. Сало. Ой, убрала. Ты посмотри, какая дыра. А это дыра от сала. Слышите, сова орёт. Ну, да. Вот здесь, да, на вот в этом? Да. Я помню, у нас вот здесь шалаш был. То он, правда, не такой огромный. Я говорю, был, она разросшийся. летает, и аж слышно, как ее крылья друг от друга Да? бьются. Это так ужасно. Это стрёмно. Ночь бы не пошла одна туда? Сейчас бы упала. Куда? Соответственно. Нет, конечно. Боишься? Конечно. Ну, помню, мы с Санькой Ляпиной, которая в этом же, в Новосибирске. Да, какая еще какая-то есть? Да. Анька Ляпина, он когда в Михайловке-то еще. А, Анька Ляпина, была Станька Ляпина. Угу. Извини. А Санька Ляпина вообще-то в Петербурге. Мне пофиг. Я не дослушала. На телефон. Ну можно сфоткать? На тебя сейчас такая искра упала. Последствия карантина. Бедный телефон. Причем карантин и телефон. Конченая, Настя. Ты потом это есть будешь? Я не знаю. Блин, ну руки не об что вытереть. А в куртку? Желательно. Настя, давай твою. Нет, это Диманы. Что мама сказала, кирпичи да принести? Давай один принесем. Пойдем. Пошли. Оставим ее здесь с волками. Я кирпич нашла. Наши они здесь не водятся. Витя. А сейчас пробежит. Если б даже и водились, по-любому бы за столько лет мы бы их видели. Хоть раз. Я помню, раньше, когда вот так сделаешь, вы бежали со слезами, как бешеные домой. Помнишь, тут костер, как ты нам рассказывала про всякую хрень? Как мы бежали просто, ёпта мать. Все, ты берешь? Как тебе мой? Все, я взял. Такой маленький. Ну, вот, нормально. И Взяли одна кирпич. звезда, 2 звезды, 3 звезды. Вот я смотрю, они появляются. В городе их вообще не видно, звезд. А хоть здесь посмотри. Ну, Вон, смотри, какая яркая. а то не звезда, то планета. Да? Вот только что это? Венера или Марс? Ну, Марс, кажется, горит красным. Тут, скорее всего, Венера, которая тоже- ближе к Солнцу. Тоже Я это хер планета? его знает, где? Вот. А вон там красный, да? Не знаю. Ну, вот если красное на небе есть, то Марс. А это вот, смотри, Где? большое. Вон, Так я же тебе говорю, то Венера. пойдем. А, То да, есть- это... Да. Ведь главное не забыть наши эти, потому что смотри, на небо, возможно, будет дождь. А я в трусах не поеду. Хотя я клялась, что они не высохнут, я пойду в мокром. В смысле? А тебе не похеру, мы все равно в поезде будем ехать, а не пешком. И чё? А ты там пройдешь вообще-то от вокзала до ее дома. Ты знаешь, где она живет? Почему знаю? Я хоть и был там лет 12 назад, Ну я и сказала. но все что, равно знаешь, помню. Жри сосиску! Она упала Куда? на землю. Чё врешь? На землю я ее туда Ну кинула. сожри. Земля не, блядь, Я можно подобрать. Я тоже хочу. Только шпалы не бери, а то у Дашки сосиска. Аж криозотные будут. Я вот взяла. Шпажки-то убери. Надо будет в следующий раз это, знаешь, что, с картошки спечь. Сегодня уже не будем, а то, блядь, пока мы помоемся, пока мы это уже и на поезд надо вставать. Я, кажется, все произнесла.
Че, Дашка, не хочешь сосиску? Она говорит, она Ну упала. и что? Ну, наш костер упал. Че, блядь, здесь на говно, что ли? Не знаю. Офигенно. Вова так класснее с ним. Так вот. Угу. Мне этому телефону 30 мая будет год. Дашка уже, наверное, третье защитное стекло поменяла. У меня до сих пор в пленке. Я когда? В декабре, в конце. Будь здоров. Коронавирус просто вошел в чат. Давай с кирпичиков стульчики соорудим. А че? На корточке уже невозможно. Ну, на лавке. Угу. Че, ее поближе пододвинуть? Мать вашу, где вы взяли такую тяжелую? Я хоть поставила, нельзя упасть с нее. Нам хоть воды в бане всем хватит. Да, А то я не привык мыться 2 кружками. Хочу душ. Как Данил Шатухин в баню пошел, а тазик это оставил дома. Тетя Лена, приходит он с бани, а тетя Лена говорит, в чем ты мылся? Типа тазик-то тут. Он говорит, да я в ковшике. Так и мы. Дашка как крыса погрызла сиську. Че погрызла, извини? Сосиску? Мгм. А мне просто другое показалось. Моя извращенная фантазия. Я хочу холод, типа, сделать, но... Смотри, как офигенно. А я просто... Ты ж так же уже Нет. делал? Или сейчас мы с Дашкой так Это я вот так вот убрала полностью этот. М. Сколько фоточек, сколько фоточек. Ой, я тоже он сделал, смотри как. Горит, прикольно. Муха. Смотри, это что-то с чем-то, смотри, какие шедевры. Ну. Давай еще тебя туда бросим, вообще шедеврально. Говорю, давай ты вот так голову тут. Блин, Витя, А это давай как будто не волос наша. подожгем, прикинь. Он очень быстро горит. Блять, Вить, смотри, офигенно. Наверное, это не то, это не считается. Ты все обслюнявил. Кого? Весь экран. Вообще-то, блядь, Это сосиска. Я забыла. зачем ты это сделал? На видео это хреново смотрится. У меня Вот 497. так нормально. Костер. Тупо костер. Что, Дашка хлеб отрезать не может? Я пошла за сок. Я забыла. Хорошо, мы недалеко. смысле? Смотрите, что там горит? Как будто горит. Где? Нате, держите хлеб. О, это не мы. Спасибо. Ну, что-то горит. Не сядь. Да не горит это, не знаю. Или горит. Горит. Ну, похоже на пожар. Зато красиво. Причем тут мы? Я за хлебом. Это не мы. Я за сок. В принципе, красиво. Не знаю, еще она выпендривается. Ты сейчас горишь. Да я уже знаю. Носки дамушки на штаны не жалко. Никогда не пей вот эту хрень. Что это, блю? Агава? Блуя агава. Или типа голубая агава. Растение или что? Когда Это она... вода? Нет, это типа Сока? сок, да. Она сильно газирована. Она, когда ты пьешь, это невкусно. Газы выходят, она намного вкуснее становится, прикинь. Где ты? Вон, в Багале еще 47 рублей стоит. Да? Да. Блю агава, слышали? Такое пить не надо. Подожди, что-то не настраивай. Во. Не употреблять. В Красоте открыли кафе. Ну, там все такое так ярко. Давно фотография? Нет.
А Вот как? недавно, когда мы ездили. Так они же нельзя ж кафе, что были открыты. Круто. Открыли кафе. Пофигу, да, работает все Да, равно. оно работает. Это вот было, не да? Да, может, неделю назад. Ну, короче, открыли же кафе, ну, где-то в начале лета. Мгм. А, нет, в начале этого. Или в конце зимы, или в начале весны. Ну, короче, мы там покупали смузи. 70 рублей, 500 миллилитров. Господи, такая офигенная штука. Вот это очень дешево. А? Это очень дешево. Вот там, вот знаешь, как офигенно. Банан и белый шоколад. Типа банановая просто Она и как пьется или как ест? пьется. А. Там тебе в таком стаканчике Ага. дают 500 миллилитров. Такое отверстие, там трубочка. Типа с крышкой все это и трубочка. Такая офигенная фигня. Но завтра она уже закрыта будет. Когда Не знаю, еще? не знаю. А за 70 рублей. Это просто небо такое. А, ты видишь? Горит. Это пожар, ты смотри, какой охеренный. А баба сказала, что это Какое? такое красное. Ты не видишь? Фонариком в лицо не свети. Нихера себе, где это небо, это пожар. Что-то горит там. А ты сделала вот Михайловка. так? Карасук горит. Да нихера. Беги, ты посмотрим. Даш, зачем ты светишь в глаза этой хрень? Да. Ты глаза поверни в другую сторону. Это пожар. А если бы сейчас была бы у нас какая-нибудь бухло, я бы сходила. Кто? Бухло Какая-нибудь было. бухло. Я потом пошла посмотрела. Вить. Даша, я не знал, что вы пьете. Она пьет, это 100%. Мы не пьем. Что ты врешь? Ты пьешь. Нет, я не пью. А я только Так пью. бы можно было чем взять. Так, Да, и с другой тихо стороны пить. Завтра ехать. Ну нахер, я не хочу, потому что больной головой ехать. там. Тихо там. Мы сколько пили, но и у нас Вика никогда не бывает похмелья. О, мне плохенько Я на просто следующий не день. хочу. Я умираю. Я потом плохо засыпаю, когда выпью. Не знаю, у нас Вика нет никогда похмелья. Так, что там, я не понимаю. Что делаешь-то? Жри это! Ломаю ее. А что не ешь? Сейчас буду есть. Я не поняла, что ты наезжаешь. Так она же упала. Я которая упала, она уже сгорела. Чё, в костре никаких микробов нет. Все обязательно. Да и здесь нет никаких микробов. Кто тебя занесет, это не город. Дайте мне этот хлебушек. Сама возьмешь. А где? он? Пожалуйста. Ведь ты на нем сидишь. Витя на нем сидел. Он обеззаразил его. А тебе надо было, знаешь, вот так сосиску и сверху сыра положить. Вот прожарить сосиску и сверху сыр. Где раньше был. Там же есть порезанный, Я да? не пойду кусок? домой больше. Есть в тарелке. Вот так поджарила и положила так. Я не пойду Сосиску. Это больше там домой. стекло, прям как какашка. Потекла. И всё. Ну, и оно бы так полностью бы об этом. Знаешь, что И или сам? вкусно было. Ненавижу сыр, как вы его едите. Что, правда, не любишь сыр? Ну, даже О чем вообще поговорить? Любите дышать? когда в школе дают, я отдаю. А за каким ты соком ходила? Где Да, он? кстати. Я его там выпила. Где? Ты да нам! Дома выпила еще. Я, оказывается, я налила Ты себе яблочный, сока. что ли? Да. А. Я налила себе сок. Забыла Татара, его... она жадная. Слушай, забыла его допить, возвращаюсь, оказывается, я его допила. Еще и татары это воняет от них. Нет. Мыться не любят. Ага. Алло. Горячая. У тебя ногти длинные, зацепи. Ай. А что ты могла А на что ты ногтях отключилась? жарить? Да. Этот лак, стёк. Что ты отключилась? А чего всякую дичь базарить? А Так мой он же- парень Так татарин. мама же сказала, что он не татар. А кто? Он сказал, что его Игорь зовут. Ну, Ну, он не татарин, она Погоди. говорит. Она говорит, это просто прозвище. У у него- него отец татарин, чистый. А, да? А мой А парень что татарин в любви, мама а сказала, авторитарин. что это? Я откуда знаю, что она там тебе говорит? А я думал, это шутка, мы и прикалываемся, и не думал, что это... Что по-настоящему. Да? Конечно. Все так отмазываются. Я сейчас сказала, как ты относишься к татарам? Сова все, успокоиться не может. О, походу уже стихло. Или что-то новое говорит? Ничего. Да хер знает, там такие страшные тучи, да? Ну. Да это небо такое. Ну да, я говорю, ночью кажется так страшно. Они такие черные, потому что из-за луны.
А их в камеру не видно. А ты что, Такое ощущение, что это лес. На самом деле тут тучи. Но в камере. Вот когда помню, здесь жил раньше. Когда здесь ночью один сидишь, страшновато. А что ты здесь ночью один сидел? Когда ветер. Ну, когда это, костер жег. Что-нибудь пёк и сидел. Пойди. А, мы что делаем? Раньше хорошо, кресло было. А вы что, вы дома спали? Ваша мамка-то не пускала поздно. Какая? У тебя так, когда хлеб на лице, это от этого сделай такую татуировку. Да что Просто. еще жарить будешь? Вообще не будешь ничего жарить? А? Нет. А что? Не хочешь, что ли, больше? И хлеб не будешь жарить? Че, букашка? Я наш батю вспомнила. Я вспомнила всех, кого я знала. А что твою батю, блядь, зовут? Там не только. Ты на это намекнул? Да. Ой, хотела сказать хлеб. С татарином своим. Будешь палами вонять? Кто? Костер. Наташка больше ничего не собрала жарить. Ну, просто... Что, сейчас прогорит, пойдем мыться, да? Да. Даша, иди воды принеси. Ага, шаг. Да сейчас прогорит, затушим, да пойдем. Я первая баня. А что, вы вдвоем не ходите? Нет. А чё? А ну что и у нас тоже дома тоже. А, иди в баню. К нам домой. Ты будешь дома, да, Вик, ночевать? ты издеваешься, это не небо. Оно... Так я сказал, что это горит. Ну. Кто сказал, что это небо? Баба, к ней претензии. Там конкретно горит, смотри-ка. Свалка? Нет, нет. Нет. Поле? Ща. Лес? Кому звонить? Там. Кому-то ж надо это поджигать. Сами рассуждаем, сами костер палим. Под костром думается, хорошо. Кому звонишь? Даньки. Че? Не в сети. Чуть ли не звони. А что, там связь плохая, да? Нет, тут Данила очень... О, вечно выключена. Ему зачем на телефон, я не знаю. Антон режим полета включил и лазит через Wi-Fi. Видите, куски сала? И пофиг, пожар, не пожар. Уже меньше, смотрите. Да, оно было меньше. У оно- него тоже не в сети. Я сейчас начинаю побаиваться. Да, она то сильно, то Ну. слабо горит, то сильно, то слабо. А то когда идет до нас. Как тут вот горела, мать уже сидела документы собирать. Да? Готовилась. О, Где горело? он там кто лес. Помнишь, ночью А, прям ну. горел? Какой? Вон. М. Как едешь на Алтай, типа, с левой стороны. Кто тушил? Пожарный, наверное? Давно было, чтобы старенькая жила была. Что, гудки идут? Мгм. Таленки? А, это было давно. Подъем, время 11-го, подъем. Может, он спит? Скорее всего. Бабяли. Да они, наверное, спят. Типа, если у тебя дом горит, и ты, типа, они спят. Не будешь никому звонить, пусть нахрен догорает. Привет. Ты что, спишь, что ли? А чё, у вас там ничего не горит в Михайловке? Так посмотри, а то что-то мы тут такое прям зрелище видим. Ну скажи Данилу, блин, интересно же. А где он? Он и поджег. Блин. Ну прям, ну сильно видно, что будто что-то горит. Какая ленивая, а.
Виктор, 45 минут снимать, не Михайловки. надоело? Да нет, я вот так всегда и засыпаю с телефона. Когда смотришь? Да, YouTube. Какая оптимистичная. Ой, ну ладно,